Ми з вами дуже багато у цій студії говорили про херсонський фестиваль кіноджем сьогодні. Нами розкажуть наші гості про те, як він закінчився, які результати отримали учасники. Сьогодні у нашій студії Устин Данчук, засновник першої херсонської кіношколи, і організатор кіноджему. І Володимир Рейнхард, також організатор кіноджему. Також сьогодні з нами Наталія Семенютенко, чарівна дівчина, учасниця кіноджему. Я вас всіх вітаю! Якщо у вас виникають якісь питання, дзвоніть нам 26 36 16, номер для смс 099 4442 Тож ми чекаємо на ваші питання до наших гостей. Давайте почнемо з того, скільки в кінечному результаті команд дійшло до фінішу. Кто сдался? Да, здравствуйте все. Из 41 команды, которая была заявлена на фестиваль, дошло до финала 25 команд. Из них 23 в конкурсе, и две команды это мы, и еще одна команда не вне, конкурсе, вне конкурса. Вот. Результат вроде как кажется мало, да? Ну, чуть больше половины, но на самом деле Прелесть этого фестиваля была в том, что он взял не количеством, а качеством. Потому а качество что... в этом году значительно улучшилось. Вот, несмотря это... на то, что многие ветераны не дошли. Да, мы немножко расстроились, что у нас многие вот, вот когда начинается, это все, есть люди, которые гар... мы знаем, что они сделают, и гарантированные. В этом году вот из этих, которые мы знаем, что они сделают, большая половина mm -hmm. просто mm -hmm. ну, да, сошли по с дистанции. Да. Со дистанции. Кто-то по объективным, кто-то по лени, ну да, бывает. Но зато Еще. для нас это было много открытий новых людей талантливых mm -hmm. и не в последнюю очередь наших киношкольников много показали себя, показали то, что они умеют. Это было здорово для нас это большая маленькая победа. Вот. Наталья, что вы показывали на киноджене? Как раз я киношкольник, закончила курсы киношколы, и мы собрали команду, сняли фильм экшен с другими девочками с потока и поучаствовали в фестивале. А какой был вопрос? <laughs> Питание было самое про то, что вы представили на киноджеме. У нас был фильм экшен, драматическая ситуация определенная из грязи в князе» и игровой предмет коробка. Ну, у каждой команды были эти ситуации в нашей категории 7 Pro. И я считаю, что мы неплохо соединили все эти условия в нашем фильме. Ми зараз побачимо на екрані фотографії з показу. Уже з безпо... ну, дуже багато дійсно було людей на показі, і ми це бачимо. По факту, практично повний зал. Тому Ну це всі... ну, поки начало на самом деле. Под кінець туди люди приходили, приходили, все більше і ну фактично не було свободних вес. Да, і і що цікаво, ми якби как бы рекомендував завжди, ну рекомендую завжди, всегда... участникам не уходить сразу после того как они посмотрят свои фильмы потому что есть такая замечательная традиция прийти посмотреть свой фильм и уйти что как бы ну немножко мягко говоря хамство по отношению а к зрителю а, вот а в этот раз нет как-то как-то тока такого сильного не было и практически все время был зал заполнен это было здорово а зачем уходить если в конце тебя еще могут наградить за твой фильм ну очень странно, на самом деле. Они возвращаются под конец потом часто. Это, это, просто такое, ну, как люди, люди не очень уважают других режиссеров. Хотя и самое смешное, что этим как раз людям есть чему поучиться у других режиссеров. Вот. Мы сегодня с вами будем смотреть фильмы. Вы до нас пришли с фильмами «Переможцев». И первый фильм, который мы с вами посмотрим, это будет «Летающий цветок бабка Ма». Это так и называется. Устин, расскажи нам про Да, это э, у нас в Херсонской области есть такая Студия театра театр, театр, кино-видео, студия называется «Летающий цветок», она находится в селе, поселок городского типа Великая Александровка. Это само по себе вообще уникальное явление, когда да, в провинции, ну мы провинция, а там еще большая провинция, есть активная действующая студия, которая помимо того, что они снимают фильмы, они делают театральные постановки, у них есть костюмы, есть как бы кружок для детей-актеров, у них э, даже модели моделируют компьютерные спецэффекты, что вообще как бы само по себе очень неожиданно и прикольно. И да, они уже второй год участвуют в нашем кинофестивале, в прошлом году они уступили первое место, они на второе место заняли, а в этом году вот они в высшей лиге, это для уже людей профессионалов, людей с фестивальной историей, опытных. Они в этом году вырвали победу в такой достаточно борьбе серьезной, потому что есть, высшая лига была очень сильная, очень-очень сильная высшая лига была. И, ну, я считаю, что победа заслуженная, э, такой с, на социальную тематику, но с юмором фильм довольно забавный, я считаю, очень неплохой. Тоже мы за раз с вами дивимось фильм, после чего повернемся до нашей студии. Та понавози всякого добра. А телевізор який. ой. Добре, хоч у вас ось... можу конфетку взяти. Спасіба, ой, пригостили мене трохи. І нема коли і остановитися. Добре, що ви, так сказати, мене уговорили та трошечки поп'ю вас, чаю, та піду. Гроші ж я вам принесла. Пенсія у вас сьогодні. Ой, давайте я вам. Зараз її і видам. А тільки вже по-другому Тамара Павловна. А? Ось ваша пенсія. Отут мені, будь ласка, отут подивитись. тут і пінко, тут і все. А, о! А оце тут, будь ласка, розпишіться. Оце. ось Розпишіться. Все, нічого страшного тут немає. Не лякайтеся. Тут нічого такого страшного немає. Ви не переживайте. Там буде у вас підход, все написано, як положено. Підійдете до банкомата, нажмете кнопочку, яка мова, усі такий підход. Воно все так написано, все тільки ви дивійтесь. А якщо що у вас там не вийде, то, звісно, треба буде для начала погукати кого нібудь Вам завжди допоможуть, нас люди непогані. А я думаю, що... Мені вже пора камара павна, мені ще цілу вулицю треба пройти. Там трошки, звісно, сталося. Ой, замучена, ще новостей стільки взнати. Oi! и посмотрели первый клип, который отримав... получил... Приз лиги, по мнению жюри. І в цьому фільму, як всіх, и в этом фильме, как у всех, было ограничение до да. 5 минут и три умови. Да, у них было два жанра. Ой, я даже не помню, что у них за жанры были. Социальная драма у них была... Триллер. Триллер и да. игровой предмет у них был... Э... Робот. Робот. А, нет, они даже не социальные роботы. Фильм, основанный на реальных событиях, триллер и игровой предмет робот. На самом деле, очень сложное задание, потому что совместить робота и фильм, основанный на реальных событиях, как бы, ну, проблематично. Роботов там нету, но они классно выехали с них банкомат, это робот. И плюс они его, да, оживили в виде сна. Это остроумно, неплохое решение. Вот. Ну, и плюс такой ролик, социальная немножечко такая тематика. Хотели они этого или нет, но получилось, по-моему, прикольно. 26 36 16 – це номер нашої студії. Мобільний 099 764 42, Тож ви можете нам писати і дзвонити прямо в студії, задавати нашим гостям питання. Скільки в мене напевне питання буде зараз до Наталі? Скільки ви часу витратили на створення кіно? От ви, я так розумію, ви ж не, не їли, не спали, а кіно робили. У вас був якийсь відпочинок? Да, мы не могли делать кино постоянно, потому что вся наша команда ⁇ это я, которая работает, Юля Бурдова, которая вообще за чудо там сдает, Катя, которая готовится к ВНЗ, ну и Ваган, который, ну, он был более-менее свободен. Да. И сколько времени мы потратили, значит, буквально все это обсуждалось на выходных перед началом съемок какой у нас будет сценарий, как мы будем снимать, мы делали планы раскадровки. На съемку у нас ушло, можно сказать, два вечера, ну так, по два часа и один полный день. И потом всю субботу и, можно сказать, еще половина воскресенья ушло на монтаж видео и звука. Ну, то есть, я считаю, много пошло. Даже тот учебный фильм, который мы снимали пару месяцев назад, мы его за ночь сняли, а тут нужно было потратить все-таки несколько дней. Какие умовы у вашего фильма были? Ну, повторюсь, у нас был игровой предмет коробка, жанр у нас был экшен, такая драматическая ситуация, ситуация, ситуация. Да. И драматическая ситуация из грязи в князе». Это типа золушка. Мы обязательно, Наталья, подумаемось, и ваш фильм, сейчас у нас будет другой. это что-то в духе индийской драмы. Да, к сожалению, не дошли к нам сегодня другие участники, они победили в лиге полупрофессионалов, в средней лиге. Вот у них задание было мюзикл, что всегда сложно. И мы как нам на одном из первых подобных фестивалей достался жанр мюзикла, мы знаем, сколько это подлость вообще. Да, это очень нелегко. Это очень действительно сложно. И они выкупили сестру, у нас достаточно взяли за, за прообраз индийский фильм. Но при этом, а что у них был? Игровой предмет, у них был мешок мусора. Угу. и... Все хуже и хуже. Драматическая ну, ситуация все да. хуже и хуже. но на самом деле, набор отличный, было где разбежаться, но и мне чисто очень понравился сам, сам, сам модуль этого фильма. Вот вы видите этот спуск вниз, это очень классное э, художественное решение режиссерское. То есть это не супер профессиональный фильм, он возможно снят э, с точки зрения там, операторской работы, монтажа немного хуже других, но просто своим обаянием, юмором, э, какой-то вот... Э, неожиданной стилистикой. Да, неожиданной стилистикой, он подкупает, это очень здорово. Тоже мы дивимось фильм и повернемся до студии. дорогая, вынеси мусор. Я обычная индийская девушка на костылях, весело пою свою грустную песню. А все вокруг веселятся и нет мне места на этом празднике жизни. Их движения воздушные и легкие, словно стопка бамбуковых полотенец. Моя песня о священном лифте, который сломали злые бандиты. А деньги на его ремонт утекли как воды могучего ганга. Моя песня несется сквозь этажные пролеты. Из-за это уважаемые соседи снизу осыпают меня мусорными дарами. Как они безмерно щедры в своем желании воспользоваться моей добротой и нагрузить меня мусором. Пусть же священная коровья лепешка всегда будет у них на завтрак. Так грустно, что хочется танцевать. А уважаемые соседи всегда готовы устроить флешмоб в просторном дворе, где с трудом разъедутся два велосипедиста. И вот я танцую свой грациозный танец, отбросив в сторону все предрассудки и пакеты с мусором. А оператор бегает вокруг, стараясь сделать картинку динамичнее, как в настоящем индийском кино. но это все пустяки по сравнению с чистыми чакрами моей квартиры и спокойствием моего трудолюбивого мужа, которому я иногда подкладываю кусочки священной коровьей лепешки в еду. Но что это? Я слышу голос свыше. Дорогая, поднимайся. Вот еще один пакет с мусором. У нас на завершення залишився ще один фільм. Я думаю, це так як фільм Наташі, ти скажеш нам три слова. Хорошо. Но фільм очень. получился забав, мне кажется. Мы получили просто массу удовольствия его снимая. Будем снимать еще раз. Фильм просто о двух парнях, которые решили заработать деньги незаконным способом, но у них ничего не получилось в итоге, потому что драматическая ситуация у нас была из грязи в князи, у нас, а потом они из князи опять в грязи попали. Тоже мы дивимось фильм и повертаемся до студии. Мы начинали выбивалами. Поедь, прижми, выбей. Но выбивало оказалось дело неприбыльное, и мы стали дилерами. Вышел на крышу Сабеш. Самый сука бешеный, поэтому и Сабеш. В четвертом классе он избил физрука. Я же был спокоен, вежлив, обаятельный. Пополнял общак вовремя и никогда не бузил, в отличие от других. Мамка. Она же крыша принимала деньги, выдавала дилерам зарплату. Очень не любила борзых дилеров. Бузившим мамкам стила раз и навсегда. А нам жить в вечном страхе не хотелось. Да и дилерам не особо платили. Вышли на поставщиков и оказалось, за перевозку кокса через границу платят в 10 раз больше. Сабеж, говорю, ты дебил, зачем тебе третья ходка? Но Сабеж был настойчив. Значит, стали мы думать, как пройти пограничника. И ни фига. В скрытом дне коробки вы можете хранить деньги, драгоценности и даже оружие. На дно обычной коробки мы клали кокс, делали двойное дно, сверху всякий хлам. И спокойно пересекали границы. Через пять месяцев Сабеж купил себе джик костюм Rolex. Мы ни в чем себе не отказываем. Жизнь удалась. Но мамка была в ярости. Она хотела знать, как двое боры поднялись так быстро. выложить секрет с коробки за что нас отпустили с миром но отжали все зато у нас остались мы и одна коробка мы же не дебилы the <laughs> Наверное, фильм. Точно устали фильм на сегодня. Устали, расскажи про те, Че задоволены ты киноджемом? Да, в этом году я доволен киноджемом. Я должен говорить очень быстро, поэтому буду говорить очень быстро. Я очень доволен. Хорошие фильмы, много сильных работ, меньше, намного меньше слабых работ. Если вам интересно посмотреть другие работы, их можно найти в интернете у нас в группе киношколы и просто вбив э, киноджим, Да, киноджим, И онлайн голосование. Онлайн голосование, и онлайн -голосование все еще продолжается. Если вам какой-то фильм Смотри, понравился, полюбился, фильмы, если вам что-то понравится, голосуйте за этот фильм. И он победит, он получит даже приз. Да, и говорите друзьям, посмотрите фильмы, и потому что ну важно, важно популяризировать херсонское кино. У нас, смотрите, сколько у нас талантливых классных молодых людей, и никто не знает, что у нас так классно снимают кино. Давайте вперед, все смотреть быстро. Тоже просто... сидевите кино, все сидевите Молодежный квартал. Мы с вами побачимось, как завжде, наступную среду, 18-15, на телеканале Скифия. Сегодня у нас в гостях был Вустин Дочук. Наталія Семенютенко та Володимир Рейнхед. говорили ми про кіноджем. З вами ми побачимось, як я вже сказала, в середу, о 16.15. Тож до зустрічі. Дивіться гарне кіно, дивіться молодіжний квартал.